Сегодня нам понадобится 2 сотовых телефона, 1 из них с громкой связью, скотч, офисная кухня и видеокамера. Прикрепляем телефон к задней стенке микроволновки, звоню на 2 номер, ставим громкую связь, разворачиваем микроволновку, отвечаем на звонок на 2 телефоне и ждем жертву. Внимание! В супе обнаружен таракан. Шутка. Самоуничтожение микроволновки запущено. 20, 19, 18. Семнадцать, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Супчик тухленький, как я люблю. Тепло здесь, хорошо. Дверь закрой, дует. Грех такой супчик не плюнуть. А в ящике под микроволновкой уборщица деньги прячет. Ты такой большой, сильный. А потрогай еще, пожалуйста, мою кнопочку. Ну еще разок. Ты, кажется, поправилась, нет? Мне кажется, или я вас где-то видел. В прошлую пятницу у Санька на днюхе. Нет? Отдай телефончик. Я умею вкусно готовить.